закисление организма может образоваться когда? Когда человек слишком много ест и мало двигается. С одной стороны, это э, в ближайшей перспективе вызывает ожирение, вызывает сахарный диабет, вызывает обменно-дистрофические заболевания сустава, вызывает подагру, вызывает так называемый метаболический синдром или смертельный квартет. Эти проблемы возникают относительно быстро. Но в отдаленной перспективе эта ситуация может привести в том числе и к онкологическим заболеваниям, потому как иммунная система в этих условиях она работает плохо. Иммунной системе нужно для того, чтобы человек употребил какую-то пищу и расходовал ее в активной жизнедеятельности, не накапливая активно вот эти вот резервы в виде жировой ткани. Потому что жировая ткань это мертвая ткань фактически, там очень медленно идет обмен веществ, но зато она великолепно накапливает различные канцерогены, пестициды, гербициды, то есть жирорастворимые вещества, они там великолепно накапливаются. И наличие избыточной жировой ткани говорит о том, что иммунитет у этого человека не самый сильный. Потому как э, жировые клетки это бывшие иммунные клетки, которые, очищая кровь, погибли фактически и вот, природились в жировые. И э, когда этот процесс идет в фазе накопления, с одной стороны, это неплохо. Вот плохо, когда человек неумеренными какими-то диетами непонятными пытается снизить э, вес. Если хирургически, да, убрали жировую ткань, есть определенный риск, но жировая ткань ушла вместе со всем своим содержимым. А вот если любыми способами, без предварительной активации работы печени, вот здесь возникает проблема. Как только уменьшается объем жировой ткани, и пестициды, гербициды вместе с каплями жира переходят в кровь, если печень активно их не выбрасывает в окружающую среду, они циркулируют с кровью и могут попасть к молодым клеткам. И как только канцероген подходит к молодой клетке, он делает ее злокачественной. Хорошо, если иммунная система работает с запасом, она все это находит все эти плохие клетки и уничтожает. А если у человека был стресс, если он снижал вес, а одновременно думал, где заработать лишние деньги, вот, где устроиться на вторую работу, чтобы была больше зарплата. Как удовлетворить начальника, чтобы он выплатил эту зарплату? Как питаться, если сегодня продукты питания, ну, сомнительного качества? Находясь в любом виде стресса, человек блокирует иммунную систему, не дает иммунным клеткам находить вот эти образовавшиеся плохие. И в этих условиях великолепно зарождаются опухоли, которые прекрасно себя в этом чувствуют, великолепно растут, а потом э, напоминают человеку, что рак. Это достаточно серьезная болезнь. Но рак это не приговор, а руководство к действию. Но к действию в правильном направлении нужно не косметическими средствами лечить, они бесполезны и бессмысленны. А реально комплексно изменить образ жизни, систему питания, отношение к окружающей среде. Вот тогда вот онкологические заболевания имеют тенденцию выйти. Если этого не делать, ну, человек подтверждает статистику, переходя из первой стадии рака в пятую, потому что их реально пять. Первая это нулевая, когда опухолевые клетки образуются, но иммунная система успевает их уничтожать. Вот если она не успевает, человек переходит во вторую, третью, четвертую и пятую стадию рака. К сожалению, на каждой из них смертность все выше и выше. И пока человек не одумается и не начнет что-то делать по-другому, выйти из этой ситуации у него не получится. И один из вариантов это грамотное ощелачивание организма, ощелачивание крови. Когда нужно отрегулировать рацион питания и меньше вносить кислот в организм или вносить кислоты, которые легче удаляются, и увеличить уровень двигательной активности без стрессовой составляющей. Вот тогда иммунная система будет работать лучше, а организм будет самостоятельно ощелачиваться и бороться со всеми злокачественными клетками, которые в нем образуются.